Итак, сегодня мы поговорим о новом приборе SPL-Lab, умный монитор или смарт-монитор. Вот, значит, здесь в машине музыка не очень мощная, но, в общем-то, даст понятие о том, как это все работает. Вот уже система установлена. Значит, вот это вот сенсор постоянного тока, то есть через него питание идет на усилители. Минус тоненьким проводочком идет на отрицательный контакт. Значит, соответственно, это сенсор постоянного тока, переменного. Они выглядят с постоянным одинаково, но имеют разный тип разъемов, так что перепутать их невозможно. Через сенсор переменного тока, значит, идет, соответственно, сигнал от усилителя на сабвуфер в разрыв для измерения тока, и опять же тоненький проводок идет на одну из клемм, то есть в данном случае отрицательную. Вот значит, основной блок, он подключен, значит, это питание идет там через прикуриватель. Эти два провода подключаются, соответственно, сенсор постоянного и переменного тока, а это подключается сигнал ремоут на усилители через него. Вот, соответственно, тоже он в разрыв просто сделан и подключен. Вот, значит, сейчас попробуем включить прибор, посмотреть, что вообще он нам может показать. Значит, соответственно, так, подсветка у нас есть, естественно, но в данном случае она не нужна. Вот он показывает. Сейчас, значит, вот по переменному току напряжения, ну, в данном случае там оно равно помехе 0 ампер 3 вольта. Это помеха, так понятно, что ничего не идет, потому что питание выключено. Значит, что по постоянному току и напряжению мы видим, что 11 вольт сейчас питание системы, потому что система, ну, машина заглушена, ну и 1,0 ампера это, скажем так, питание идет из самого этого прибора и каких-то осветительных приборов. Вот, то есть, соответственно, все выключено. Сейчас мы попробуем включить. Значит, чтобы включить, соответственно, мы подключаем ремоут. Вот. Так, значит, и попробуем включить. Там у нас свипа играет, то есть что-то да мы увидим. Сейчас посмотрим. Вот. Значит, соответственно, мы видели, что прибор показал потребление тока и напряжения, просадку по постоянному току и напряжению, и переменную мы видели, что амплитуд сигнал там около была 37 вольт. Значит, соответственно, ток был там в районе там нескольких ампер. Вот, сейчас мы попробуем более наглядно это сделать. Значит, соответственно, переключить прибор в режим отображения не напряжения, а мощности. Вот, значит, сейчас мы, соответственно, переключим. Так, вот что мы видим. Сейчас мощность, которую потребляет и отдает, значит, соответственно, потребляет 10 ватт, но это, я как говорил, уже тут какие-то приборы осветительные. И 2 ватта это переменная мощность, которую отдает усилитель. Ну, это в районе помехи. И, значит, здесь мы видим Z, это, соответственно, импеданс. Ну, он помеха, то есть это нас не интересует. Сейчас мы посмотрим, как это будет выглядеть уже на сигнале на каком-то живом. Вот, сейчас он опять у нас будет играть свиптоны. Так. Это немножко плохой контакт.
Так, ну вот здесь был виден, что импеданс здоровый, потому что ящик закрытый. Потребление по постоянному току усилителям было порядка там 90 Вт, а уже отдавал он сабвуферу всего лишь 60. То здесь видно, что в общем-то у него есть свой коэффициент полезного действия, и это достаточно наглядно. Вот. Значит, помимо этого мы можем, значит, в настройках прибора указать, значит, вот меню values, значит, максимальный, значит, амплитуду сигнала для переменного напряжения, максимальный ток и максимальную мощность. То есть, допустим, мы можем сказать ему, что не больше там 100 Вт или там полкиловатта наш потребляет усилитель, и тогда, соответственно, система будет отключена, ремоут будет разорван. Так, ну, допустим, вот попробуем по мощность 100 сделаем, и по постоянному току, и здесь тоже сделаем 100. Посмотрим, соответственно, как он себя поведет. Так, сейчас мы его выключим. Так, и включим. Так, ну вот он выключил и показал нам, что пусковая мощность, значит, усилителя в момент того, как он только начал играть музыку, да, но не музыку, сигнал, составила 126 Вт, что превысило установленное нам значение в 100 Вт, и он автоматически отключил, соответственно, ремоут. Вот. Ну и в этот момент вот было тоже у нас превышение. Так, сейчас вот он показывает 2 Вт, опять же, это в районе помехи, 4,7, ну неважно, импеданс, да, был. Но суть в том, что, грубо говоря, это он нам отображает режим, значит, защиты и на каком значении произошло срабатывание. В данном случае это 126 Вт. Я говорю, система у меня не мощная, поэтому каких-то киловатт я, к сожалению, не могу показать, но вот, в общем-то, я думаю, для наглядности этого вполне хватит. Значит, ну что еще можно добавить? Значит, система может обновляться через порт USB, через компьютер, то есть прошивки мы будем все время выпускать какие-то обновленные. Вот, соответственно, следующий видеоролик мы снимем, наверное, про определение искажения, настройки усилителей, значит, для того, чтобы они у нас сигнал не клиповали, но это у нас будет в следующий раз. Вот, ну, пока что, я думаю, более-менее исчерпывающую информацию вы получили, и это все.